Не достаю! Эх! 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Ой! Не достаю! Не достаю! Спасите! Помогите! Съедают! Остановите чудовищное преступление! Ой! Ой! Как мне плохо! Ай! Хе-хе-хе! Correctly with the correct amount. Эх! Эх! Ай! Фу!
Take one. Ай, больно! Ай, эх! Ай, эх! Ай, эх! Не достаю! Ай, эх! Ай, эх! Фу! Отбойники! Ну, заяц! Погоди, ерунда всякая. Мне уходить рано.
мне зайца догнать надо. Зачем это мне? Думаешь, пригодится? Хе-хе, не получится. Надо что-нибудь придумать. Не, место неподходящее. О, есть идея. И что дальше? Отлично! Путь свободен. Опять обманули. Не достаю. Ай, эх! Слишком высоко, слишком низко. А дальше что? Ай, ай, больно. Мне надо туда попасть. Этого я не умею. Заперто. То, что надо. Слишком тяжелая. Слишком тяжелый. Слишком тяжелые. Фу, не работает. Надо же, куда забрался! Эх ты, шляпа с ушами! Кошачий обед! Фу! А я предпочитаю зайчатину. Кажется, я ненадолго заснул. Это же моя песня! Я ее придумал! Отдай песню! Она моя! Эх, отсюда не запрыгнуть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это, как его? Ага. Ну почему же вода не идет? Ну почему? Злой, нехороший заяц. Песню украл, хвоста лишил. Не могу, крышка слишком тяжелая. Вот если бы бегемот убрал этот тяжелый шланг, вот хвост освобожу, и тогда, ах, не дотянусь. Люди, спасите! Помогите! Эй, любезнейший! Пожар! Пожар! Это, не могли бы вы... Нельзя ли вас попросить? Убери шланг, бегемот! Интересная штучка получилась. Ой! Кажется, я его убил! Нет, он просто потерял сознание. Без него мне отсюда не выбраться. О, так этот заяц еще и спортсмен! Жаль, я летать не умею. Внимание! На старт! Кажется, я ему не нравлюсь. Определенно он не любит волков. Ага, попался! Плагиатор ушастый. О! Улетел! Я защитник слабых и маленьких. Выходи на бой, серый хищник. Ха-ха! Я сделаю решето из твоей шкуры. От меня еще ни один волк не уходил. Безобразие! Больной какой-то. Я не самоубийца. Если бы к этому самурайскому мечу еще и доспехи самурайские. О! Сломался! А какой был меч! Мне нужна защита. О! Для доспехов подойдет. Еще нужен шлем. Надо защитить руки. Мне нужен щит. О! Меня это не защитит. Не. Фу! Опять ушел! Не заводится! Что-то не в порядке. Здесь чего-то не хватает. О! Бензин на нуле! Нельзя к нему подходить. Спугну. Увидит меня, сразу убежит. Поехали! Это не ключ, просто заготовка. О, напильник! Пригодится. Вот теперь у меня есть ключ. Удобное местечко для слесарных работ. Когда-то я умел делать ключи даже из канцелярских скрепок. Был бы верстак-инструмент,
Я бы ключик сам сделал. Он был таким хорошим, он был такой талантливый, мой лучший друг. Какие он песни писал. Ах, мне будет его не хватать. Хорошо стоит. Эх, не достать. Надо бы еще что-то придумать. Если зайца опустить, он убежит. Спасите! Помогите! Съедают! Остановите чудовищное преступление! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Ходят тут всякие, а потом инструмент пропадает. Совсем народ распустился. Работать никто не хочет. Все на готовенькое норовят. Подойди-ка поближе, я что-то плохо слышу. Не видели ли вы тут маленького зайчика? Не проходил ли тут... Не подскажете ли... Я ищу своего друга. Ай, не стоит. Это ножовка по металлу. Здесь ножовка не поможет. Да он мне голыми руками шею свернет. Слишком тяжелые. Внутри еще нет лестницы. Эй, она пустая. А смысл? Недолет. Перелет. Попал! Заяц! Какие толстые перчатки! Пожалей мои нежные лапки! Мне сидеть некогда. Надо их чем-то удержать. Куда же я поеду? Заяц-то здесь? Одной веревки маловато. Слишком большой. Ах, плохо работает. Соле мио, штейт франт штейт Музей называется. Грязь какую развели. Да в такой музей бесплатно должны пускать. Я школьник, отстал от экскурсии. Дяденька, пропустите, пожалуйста. У меня здесь друг работает. Только что прошел. Я заслуженный работник искусств. Имею право. Колизей видели? Моя работа. Толстая какая-то. Фу. Портрет заслуженного работника искусств повредили. Да разве это музей? Мои последние шедевры. Портрет создателя в центре. Да. Интересно, а акулы тут водятся? От этого места всего можно ожидать. А вдруг это серная кислота? Обойти не получится. Это защита от посетителей. Тощая слишком. Ну прям как живой. Древнегреческая ваза. Художественной ценности не представляет. Глиняная миска. А прячут прям как золотую. Так гораздо лучше. Может, сегодня музей вообще не работает? Замуровали! Интересно, что за экспонат тут стоял? Кажется, раньше на этом месте стояла древняя стенобитная машина. Ах, крепко приделана. Такие крючки даже меня выдержат. Да что я, гимнаст, что ли? А вот у этой пропорции в самый раз. Чучело? А может, мумия? Он тут. Теперь уж точно не уйдет. Это Снегурочки не носят. Я, Снегурочка, иду к своему дедушке. Ля-ля-ля. Снегурочка я. Мне петь пора. Отдайте мою шапочку. Я страшно тороплюсь. Бриллианты в свете луна. Бриллианты.
Снегурочка, на выход. Ты что, Снегурочка? Ага. Ха-ха. Снегурочки в кирзовых сапогах не ходят. Ого, красавица ты какая. Снегурочка, твой выход. Снегурочка, у меня твоя шапка. Снегурочка, а где твоя коса? Нет, не время еще. Слон, слышь, огоньку не найдется? Нервничаю очень. Надо это безобразие как-то прекратить. Кабель с подозрительно тонкой изоляцией. А спичек у меня нету. Отойди от багажника. Я не позволю себя грабить. Уходи, а то заколю. Уходи, грязный оборванец! Эй, ты! Не пачкай мою машину! Так, сейчас кому-то не поздоровится! Поймаю! Съем! Надо спешить. О, крутая тачка. На ней я бы заяц точно догнал. Ага, не одолжите ли вы мне свою машинку? О, эта развалюха уже никуда не поедет. Годится только на запчасти. Один удар, и она развалится. Ежа жалко. Ах, хорошо звучит. Папа! Так он еще и клипы снимает по моей-то песне. Ау! Надо отвлечь съемочную группу. Тогда я смогу добраться до зайца. О, просто вылитый заяц. А вот и яхта. Если увидит, мне не поздоровится. Жадная, как свинья. Все равно мне ничего не даст. Слоник, дай мне свой кораблик поиграть. Пожалуйста. Ну, слоник, мне игрушки не нужны. О, а вот это пригодится. Не мешай! Отстань! Милицию позову! Караул! Грабят! Спасите! Не загораживай мне солнце! Заяц один. Только как его достать? Ах, не ловится! Придется плыть, только быстро и незаметно. Без ласт я далеко не уплыву. А как я буду дышать? Не одолжите ли ласты, любезнейший? О, симпатичный зонтик! Хе-хе-хе.
режимный объект. Проезд, проход без пропусков запрещен. Да что я, каскадер, что ли? Не, мне сюда не запрыгнуть. Интересно, что везет эта машина? Ах, пусто! Кран не открывается. Рукоятки нет. Масло! Белый пароход! И заяц наверняка там! Ах, как это я перепутал грузовой порт с пассажирским! Мне надо попасть на ту сторону. Ваш билет. Подождите. Чудесная погода. Вам понравится наш корабль. С нами едут знаменитости. На нашем корабле путешествует сам Заяц. Но вы слышали его последнюю песню? У вас 9-я каюта. Это на второй палубе. Ваш багаж сейчас погрузят. Да, подождите минутку. Сейчас ваш багаж поднимут на борт. О, да, конечно. Сам заяц. Ничего, я подожду. Я не тороплюсь. Как это мило. Этот ящик вполне подходящего размера. Чем бы его открыть? О! Какой красивый кортик! И острый должно быть. У меня нет билета. Не пустят! Еще немного! Это просто головоломка какая-то. Ах! Ничего не происходит. Я должен выбраться отсюда. Лестница уже близко. Ай! Работай, матрос. Работай. Даром, что ли, прокатиться на корабле решил? Срочная радиограмма! Надо узнать, в какой каюте живет Заяц. Наверное, все пассажиры записаны в судовой журнал. О, рубка! Там хранится судовой журнал. Радиорубка. Кажется, у радиста появилась новая радиограмма, а капитан ее еще не видел. Ага! Звезды предпочитают здоровый образ жизни. Зайчик, миленький, слезай. Я ничего тебе плохого не сделаю. Заяц, ты ж знаешь, я твой давний поклонник. Слезь, дай мне автограф. Заяц, слезай, поговорим как мужик с мужиком. Заяц, я для тебя новую песню написал. Слезешь? Я тебе спою. Думаешь, я не смогу до тебя добраться? Ошибаешься. Сам лестницу сделаю. Ой! Эх!
Ах, погода испортилась. К зайцу-то поплохело. Мы, волки, морской болезни не боимся. Ах, шторм, однако. Ну все, теперь он от меня точно не убежит. Ай, как мне плохо. Отбойники! Ну, заяц! Погоди, ерунда всякая. Мне уходить рано. Мне зайца догнать надо. Зачем это мне? Думаешь, пригодится? Хе-хе-хе, не получится. Надо что-нибудь придумать. Не, место неподходящее. О, есть идея. И что дальше? Отлично! Путь свободен. Опять обманули. Не достаю. Ай, эх! Слишком высоко, слишком низко. А дальше что? Ай, ай, больно. Мне надо туда попасть. Этого я не умею. Заперто. То, что надо. Слишком тяжелая. Слишком тяжелый. Слишком тяжелые. Фу, не работает.